Всем привет, с вами Соня Про. Я сделала то же расписание, как у Джессики. Вот, потому что у меня и так выходит каждый день видео, и я сделала расписание вот на таком листке. Сейчас пока скажу, этот листок всегда будет при мне, когда мне надо снимать. Да, что здесь вот новости вид. Ладно, все скажу. Когда я буду снимать, вы можете сейчас записать, когда я буду снимать, и не пропускать мои видео. В понедельник я могу выпускать 2 видео. Да, 2. Но я потом все скажу. 2 видео. В понедельник, если что. В понедельник я буду снимать только вечером, когда приду. Но вы, наверное, все уже успеете посмотреть мои видосы. Угу. Трансляции также у меня не будет, пока не будет тут моего братика. Понедельник, пятница, суббота, четверг, среда. Вот. Так что понедельник, среда, четверг, пятница, суббота. В воскресенье я тоже буду снимать, но я забыла написать вот тут вот такие мои буквы. Это я так пишу. Это просто так для прикола, на самом деле я лучше пишу. И, ребят, божечки, простите, тарелочку нечаянно не уронила. Мне приехали вот кто. Сейчас. Вот. 2 чехла, которые вообще мне не подходят. И это чехлень на моей мамы телефон. Но ей больше это не надо, и она почему-то подарила мне. Так, первый чехол. Это они мне оба не подходят. Я их буду носить просто в школу. Блин, нифига не фокуса нету. Я их только буду носить в школу. А снимать я буду без них. Такой чехол. Да, просто они подходят под мой телефон, но не под программу. Вот так вот. Так он выглядит весь в цветочках. Дальше это тот чехол, который мне больше нравится, который с бабочкой. Мне кажется, он светлее. Вот также у меня камера не здесь, а в сбоку, вот. Также здесь радио, по которому я слушаю музыку, но оно у меня посерединке. Да, ребята, да, тяжелый. Ну, на этих часах я пытаюсь буду как-то снимать видосики. Вот, как бы. Или знаете, хотя бы как-то. Хотя бы как-то вот, чтобы фон-то был. Хотя бы как-то вот так вот с фончиком. Ребята, я тут кое-что еще подумала. У меня есть такие салфеточки. Есть такие зеленые. Мне кажется, помните, у меня такая травка была. Ну, вы это не знаете. Вот, можно как-то даже ставить. Я вам сейчас покажу. У меня есть также тут очень много губок. Это склад такой. Есть губки, из которых я буду делать диван, ребят, пока не будет моей мамы дома, бабушки. Вот такая какая-то губка, странная очень губка, у нас таких 2. То есть вот такие губки, там много-много мешков, потому что моя бабушка как бы двор убирает, и нужны эти мешки. Эти желтые салфетки, да? Вот желтые.